Всем здравствуйте. Хотела бы поделиться своей историей о кинезитерапии «Жизнь без кашля» Татьяны Анатольевны Богдановой. Меня зовут Геляна. Мы проживаем в Республике Калмыкия, город Элиста. Я мама 10-летней девочки. Этой зимой моя дочь заболела микоплазмой пневмонией, и на протяжении 3 месяцев она кашляла сухим изнуряющим кашлем. Мы обегали всех врачей, ни один врач не смог нам помочь справиться с этим кашлем. Вот. И когда я уже отчаялась, Бог мне послал Татьяну Анатольевну Богданову. Я увидела страничку Татьяны Анатольевны в Инстаграм, сразу же написала ей. Вот. Татьяна Анатольевна провела консультацию, сделала нам назначение и порекомендовала пройти курс кинезитерапии «Жизнь без кашля». Мы тут же, не задумываясь, приступили к прохождению курса. Благодаря этому курсу моя дочь и, и вся моя семья, мы перестали кашлять. Мы теперь не кашляем. А самое главное, научились поднимать и выводить мокроты. А, Из этого курса я узнала для себя много полезной и нужной мне информации. Я как мама знаю, что такое, когда ребенок болеет и мучается. Поэтому я всем советую, у кого проблемы с бронхолегочной системой, аллергикам, астматикам, именно обратить внимание на этот курс. Я благодарна Татьяне Анатольевне Богдановой за курс, который она разработала, так как он очень информативный. А самое главное, он помогает справляться с этим недугом. От всего сердца хочу пожелать Татьяне Анатольевне и нашему куратору Ане здоровья крепкого, благополучия и процветания. Спасибо вам большое, Татьяна Анатольевна.